Чихаем дома, как справиться с аллергией на самоизоляции. Чихаем дома, как справиться с аллергией на самоизоляции 8 часов ровно 18 мая 2020 года. Знак авторского права РИА Новости, Алексей Даничев. Деревья в парке Сосновка в Выборгском районе Ленинградской области. Знак авторского права РИА Новости, Алексей Даничев, Москва. 18 мая РИА Новости. На фоне пандемии коронавируса остальные заболевания отошли на второй план, но вовсе не исчезли. Весна и лето традиционно становятся пиковыми для полиноза сезонной аллергической реакции на пыльцу цветущих растений. О том, как справиться с аллергией на самоизоляции, рассказали специалисты. Известно, что в городских условиях проявления полиноза могут протекать легче, чем в сельской местности. Однако постоянное пребывание в четырех стенах может негативно влиять на настроение, сниженная физическая активность, отсутствие свежего воздуха, отсутствие простора, возможности навещать друзей, посещать различные мероприятия также будут сказываться на детях и их родителях, отмечает аллерголог-иммунолог, педиатр Павел Гущин. Однако, находясь на самоизоляции в закрытом помещении, дети меньше контактируют с пыльцевыми аллергенами, что благоприятно сказывается на течении полиноза. Симптомы возникают реже и менее интенсивные. Чтобы смягчить проявление симптомов домашнего полиноза, врач рекомендует проветривать комнату в вечерние часы или после дождя, а также использовать кондиционер и очиститель воздуха. На открытые окна и двери можно повесить хорошо смоченную простыню или марлю, в несколько слоев. Проводите влажную уборку ежедневно. Если приходится выходить на улицу, то носите маску, очки, можно использовать барьерные спреи или фильтры в нос. После возвращения с села улицы вымойте руки, примите душ, промойте глаза, носовые ходы, смените одежду, советует Павел Гущин. Следите за прогнозами пыльцы с помощью пыльцевых мониторингов, а также не забывайте про прием препаратов, которые прописал врач. И, конечно, при ухудшении состояния своевременно обращайтесь за врачебной помощью. Безусловно, люди, которые не выходят на улицу и часто проводят влажные уборки дома, перенесут сезон цветения легче. Но хочу напомнить, что пик уровня пыльцы в воздухе максимален в утренние 6-10 и вечерние 18-22 часы. Поэтому для проветривания лучше выбирать другое время, подчеркивает Екатерина Морозова, педиатр, аллерголог-иммунолог. По ее мнению, идеальный способ проветривания помещения через влажную ткань, на ней осядет много пыльцы. А вот гулять все же лучше у закрытого окна, да и балконы не самое чистое место в доме. Обычно там довольно пыльно, а это может ухудшить самочувствие, говорит Екатерина. Если вы или ребенок склонны к полинозу или имеете подтвержденный диагноз, составляйте свой рацион с учетом возможных реакций. Контролируйте употребление жареного, соленого, перченого, сладкого. А при наличии перекрестной пищевой аллергии стоит избегать тех продуктов, на которые развивается реакция у людей, страдающих деревянным полинозом. Это чаще всего